Прямой эфир телеканала «Санкт-Петербург» продолжает полезная консультация. В студии Марьяна Дьякова и Михаил Спичко. Здравствуйте. Сразу напомню, наш телефон 635-85-72 и наш адрес электронной почты польза@top.spb.tv. А на календаре полезной консультации косметологический понедельник. Во всяком случае, так мы его сегодня называем. Будем говорить о последних достижениях в области косметологии, в частности, о лазерном омоложении. Приветствуем в студии дерматокосметолога, лазеротерапевта Варвару Костереву. Варвара Сергеевна, здравствуйте. Доброе утро. Мне кажется, что, может быть, начнем с лазерных технологий. Одну секунду, маленькая Пожалуйста. ремарка. Тему мы заявили, мы будем беседовать на эту тему, но вы, уважаемые телезрители, можете задавать нашему эксперту любые вопросы, касающиеся косметологической области. Если у вас какие-то проблемы, что-то вас беспокоит, так что звоните 635-85-72. Прошу. Да, ну что ж, лазерные технологии, как давно их применяют конкретно в эстетической медицине или в косметологии? Вообще лазерные технологии – это прорыв 21 века. Немножко раньше началась история лазера, но в косметологии применяют активно последние буквально несколько лет. В этом плане очень хорошо развиты варианты омоложений. Это то, что сейчас является наиболее перспективным, это то, что является наиболее безопасным и эффективным для наших женщин. Но помимо эффективности и безопасности, какие еще преимущества есть у лазерных технологий? Ведь мы понимаем, что до того, как они были внедрены в эстетическую медицину, использовались другие методы. Но, видимо, все-таки у лазерных методов есть какие-то преимущества. Да, безусловно. Лазерные варианты омоложения, они дают возможность женщинам преображаться буквально в кратчайшие сроки. Буквально на глазах. То есть мужчин это не касается? И мужчин тоже, простите, Михаил. Я про мужчин еще задам вопросы. Да, конечно. Да, мужчин это касается тоже. Мужчины для нас тоже пациенты такие же, как и женщины. Просто женщин обращается больше. Скажите, пожалуйста, а что такое 4D? 4D-омоложение – это запатентованная технология. Технология, она заключается в том, что на специальном аппарате, в котором есть сочетание двух видов лазеров, эрбиевого и неодимового, выполняется сама процедура лазерного омоложения. Чем хороша данная технология? Тем, что она дает достаточно быстрый эффект. Буквально сразу после процедуры начинается процесс омоложения, и в течение 3-4 недель запускается выработка коллагена, улучшается качество кожи и позволяет эта технология достичь хорошего результата преображения на год и полтора за одну процедуру. Согласитесь, это хороший результат. Насколько я понимаю, в 4 этапа как-то все происходит? Да. Технология основана на том, что мы используем 4 этапа вот этих разных видов лазера. Поэтому начинается проработка с первого этапа. Первый этап очень необычный. Это работа со стороны слизистой рта. Не удивляйтесь, практически как в стоматологии. Да, наши почему? Почему именно со стороны слизистой рта? Объясню, потому что последние исследования показали, что наиболее эффективная проработка достигается именно вот этим доступом. Поэтому, как в стоматологии, по-настоящему изнутри вот мы сейчас вот именно вот эту первую стадию видим, да? Да, вот здесь вот как раз идет проработка, а вот дальше уже это работа с поверхностью Это уже кожи. последующие этапы. Да, это последующие этапы. То, что дает проработка со стороны слизистой, это именно выталкивание морщин, носогубных складок, которые часто выражены у мужчин и у женщин. Вот этот этап дает возможность вытолкнуть буквально на поверхность за счет того, что усиленно вырабатывается коллаген. Чтобы затем легче было уже наружно это все удалить. Да, а наружно мы работаем еще 3 этапами. Второй этап, он направлен на то, чтобы подтянуть овал лица, то, чтобы уменьшить, сократить морщинки на поверхности, улучшить тонус кожи, тургор кожи. И дальше вторым и третьим этапом, третий этап, он дает больше прогрев, он прямо посылает лазерную энергию в самые глубокие слои кожи. И четвертый этап, это уже работа на поверхности, это такая полировка. Причем полировка, которая щадящая, то есть наши пациенты не выходят с красными лицами, да, и они при этом не выпадают из своего привычного образа жизни. Максимум легкое покраснение день-два. И при этом хороший эффект такой бархатистой кожи. Ну вот я услышала слова подтяжка и полировка. Да. Означает ли это, что процедура 4D омоложения в чем-то похожа на процедуры лифтинга и пилинга?
Здесь есть сочетание по механизмам и лифтинг, и пилинг. Просто вот эти этапы последовательно выполнены, они позволяют как раз добиться максимального результата, да, за одну процедуру. Поэтому вот в этом особенности лазерных технологий. Спасибо за ответ. Сколько времени занимает такая процедура? Процедура это недолгая, по времени это 30-40 минут всего. И, как вы сказали, что человек совершенно не выпадает из привычного ему ритма жизни. То есть фактически после этой процедуры он может пойти на работу. Или все-таки в этот день лучше побыть дома? Вот есть нюансы, потому что они обусловлены реактивностью, индивидуальной реактивностью у кожи пациентов. Все равно мы рекомендуем денечек воздержаться от таких активных мероприятий. Ну, если выход в свет планируется или выход в театр, мы же в Петербурге, то лучше это сделать на следующий день. Потому что легкое покраснение может быть день-два после процедуры, но на этом все. Поэтому процедура достаточно комфортная для наших пациентов. Она безболезненная, она не требует Я хотел задать анестезии. мужской вопрос, насколько это больно? Да, для Мужчина мужчин актуально, да, согласитесь. Женщины, они терпят ради красоты, мужчины не всегда готовы. А как раз это безболезненная процедура, она не требует никаких применения анестетиков. Может быть легкое покалывание или ощущение тепла, такого нагрева, но легкое. Это может быть даже приятно. Пациенты с удивлением потом встают с кресла и говорят... мужской подход. Да, и говорят, неужели это вот так вот легко все? Я настраивалась на что-то более травматичное, скажем так. Мы сейчас заговорили об индивидуальных особенностях кожи. Вы употребили термин реактивные различные проявления. Но ведь наверняка есть такая группа пациентов, кому противопоказано лазерное омоложение. Конечно. Безусловно, противопоказания есть. Противопоказание заключается в том, что если есть какие-то активные воспалительные процессы на коже, если есть кожные заболевания в стадии обострения, например, тот же псориаз или экзема, конечно, данным пациентам мы рекомендуем сначала все-таки пройти курс лечения, и когда вне обострения будет состояние, тогда можно проводить процедуру. Есть такие заболевания системные, называются коллагенозы. В такой ситуации мы тоже не берем пациентов, потому что непредвиденная может быть реакция кожи. Ну, беременность и лактация также являются и состояние декомпенсации некоторых заболеваний. Например, сахарный диабет. Ну, просто, опять же, рекомендуем вернуться, да, в компенсацию, и тогда мы, безусловно, тоже можем выполнять процедуру. Сейчас мы еще поговорим об этом. А я напомню, телефон 635-85-72. Вы пишите, звоните. А писать можно на польза@top.spb.tv. Все ваши вопросы не только о лазерном омоложении кожи, но и любые косметологические проблемы. Ведь сейчас лето, и так хочется выглядеть хорошо. Кстати, о лете. Да, кстати, о лете. Давай. Правда ли, что вот такую лазерную процедуру не рекомендуется делать летом, особенно накануне отпуска, когда ты окажешься под солнцем в большом количестве времени? Здесь есть вот какой нюанс. Эта процедура внесезонная. Если говорить про наше прекрасное петербургское лето, то, конечно, оно не является ограничением. Но если вы планируете ехать прямо сразу же в отпуск в очень жаркие страны, тогда нужно все-таки выбрать правильное время для процедуры. Это раз. И второе, это все-таки солнцезащитный крем будет обязательным. Даже если процедура будет выполнена, обязательно солнцезащита. Да. СПФ не меньше 30 или 50. Все-таки возвращаясь еще к противопоказаниям, потому что мне кажется, что нужно очень четко понимать, кому показана эта процедура. Есть такой тип кожи, который склонен к образованию килоидных рубцов, которые могут появиться от какого-либо лазерного воздействия. Вообще от температурного, либо от каких-то препаратов, которые вызывают ожоги. Вот таким людям возможно делать эту процедуру? Или здесь нужно на каком-то участке кожи сначала попробовать? Да, здесь лучше попробовать. И на самом деле у тех пациентов, которые склонны к образованию килоидных рубцов, лучше делать другие лазерные процедуры, которые более поверхностные, более щадящем режиме выполняются. Да. А что это за процедуры? Это могут быть процедуры смус-омоложения. Это процедура, которая выполняется в режиме фракционного омоложения. Она выполняется только с поверхности, без доступа со стороны слизистой. Дает хороший результат. Да, тоже. Кстати, о результате. Как длительно, насколько продолжительный результат вот этой вот лазерной
процедуры? Да, наши лазерные процедуры, вот именно вариант 4D омоложения, это та процедура, которая является стимулирующей. Ее задача в том, чтобы стимулировать выработку коллагена, в том, чтобы укреплять связочки, стимулировать выработку стволовых клеток. И мы эти процессы запускаем буквально вот с одной процедуры, но эффект идет пролонгированный, поэтому сам коллаген начинает вырабатываться на 21-28 день. То есть мы оцениваем результаты, приглашаем своих пациентов примерно через 3-4 недели после процедуры для того, чтобы оценить результат. А дальше пролонгированное действие происходит в течение года, потому что коллаген, который образовался, он в коже присутствует в течение 12-18 месяцев. И спустя год, 18 месяцев можно повторять? Да, повторять можно. Все правильно. Вижу интерес в глазах Михаила к этой процедуре. Мы уже сейчас, наверное, даже каждый ребенок знает о пользе коллагена и о том, что сокращается его выработка с годами. Ну, конечно, о детях мы сейчас не говорим, а вот с какого возраста молодым людям или людям среднего возраста нужно делать эту процедуру? Вот здесь все очень индивидуально. Могу сказать, что бывает, приходят пациенты, у которых в 30-35 лет уже имеются выраженные носогубные складочки. Это доставляет им дискомфорт. И, конечно, в данной ситуации они могут пойти и сделать, например, инъекции препарата на основе гиалуроновой кислоты. Но зачем инъецировать что-то чужеродное, если можно простимулировать свое? А вот это сопоставимый эффект? Да, вот именно на носогубных складках я могу сказать, что очень вот омоложение носогубного треугольника — это действительно актуальная процедура и для молодых пациентов. Для более возрастных пациентов это, конечно, процедура 4D очень хороша. Бывает, иногда комбинируем еще с какими-то современными технологиями, потому что в зависимости от выраженности возрастных изменений. А вот если пожилой человек пришел, который, например, никогда не ухаживал специализированно у врача за своим лицом, ему может такая процедура помочь? Или если уже очень глубокие выраженные морщины, уже, наверное, эта процедура не имеет смысла? Или имеет? Имеет смысл, да. Дело в том, что просто в такой ситуации, и это не редкость, поверьте, пациенты приходят разных возрастов, могу сказать, что просто в данной ситуации мы применяем комплексную такую терапию. Это изначально лазерное омоложение, которое потом дополняется, ну, например, биоревитализацией, процедурой, которая направлена на мощное увлажнение с поверхности кожи. Почему? 635-85-72 номер нашего телефона. Польза@topspb.tv. Это наш адрес электронной почты. Не зря его напомнил, потому что пришло уже письмо. Да, приходит письма, не одно, но начнем вот с первого письма от Лены. Здравствуйте, беспокоят заметные широкие поры от юношеского постакне, которые стали более явными в 28 лет, а сейчас мне 29. Особенно на крыльях носа, над бровями и под глазами на щеках. Кожа комбинированная. Эффективна ли будет лазерная шлифовка? Слышала противоречивые мнения и примерно за сколько процедур можно добиться результата. И, может быть, вы посоветуете какие-то другие методы, которые будут эффективны. Я уже, как сказала, наша телезрительница Елена. Да. Что могу посоветовать Елене? Значит, на самом деле лазерная шлифовка — это очень хорошая процедура при работе с постакне. Единственное, что эта процедура более агрессивная, да, если можно так сказать, потому что она требует некоторой реабилитации. И Елена должна выбирать правильное время, да, потому что здесь все-таки в течение недели после процедуры может быть покраснение на лице. И в рекомендациях ей это делать в осенне-зимний период, не в активное солнце, не летом. Вот как раз эта процедура, которая будет сезонной, да, и она будет немножко другой направленности. Но постакне — это рубцовая ткань, поэтому здесь, конечно, работа с ней, как с измененной тканью, уже совсем другая. А вот процедура, о которой мы сегодня говорим более пристально, это 4D омоложение лазерное, она возможна при таком типе кожи? Да, возможно, но могу сказать, что здесь, конечно, будет вот именно поверхность измененная, да, поэтому здесь будет лучше работать именно пилинг или вот шлифовка, как вы говорите, в осенне-зимний период. Этап 4D здесь может быть как подготовительный, как просто стимуляция ресурсов кожи для того, чтобы в дальнейшем у нее был более выраженный, более красивый ответ на шлифовку. Очень многие процедуры, они затрагивают не только кожу лица, но и кожу шеи и зону декольте, которая для женщин, в отличие от мужчин, очень важна.
Вот 4D-омоложение лазерное, оно может затрагивать эти зоны или это сугубо работа с кожей лица? Нет, конечно, почему? Здесь точно такая же кожа, только более еще чувствительная, поэтому 4D мы выполняем и на зоне шеи, и на зоне декольте, учитывая, опять же, индивидуальные моменты. Если есть какие-то проблемы с щитовидкой, например, тогда это будет некоторым ограничением. А в остальном работаем точно так же активно, потому что это для зоны, которая очень важна для женщин, как, между прочим, и руки. Да, это правда. Спасибо вам большое за ответ. У нас есть звонок, но я вот как раз вы сказали про руки, я про это хотел спросить. А действительно, эта процедура, ну, есть люди, у которых морщинистые руки, например, и они этого стесняются, Выдает хотят, чтобы, возраст. ну, Да. выдают возраст, Да. да, равно как и шея, например, это делает коварно. Значит, с руками можно проделать ту же самую процедуру. С руками можно делать разные процедуры. И на лазере, кстати, есть большой выбор именно по работе с руками. Есть замечательная процедура, например, полировка рук. Это полиш, программа, которая позволяет также вот буквально за одну процедуру выровнять рельеф. Когда мелкие морщинки на поверхности или тонус, да, измененный, то в этом плане даже полировка рук даст очень хороший результат. Так захотелось на полировку рук. Звучит это очень привлекательно. 635 85 72. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Алло, слушаем вас. Здравствуйте, меня зовут Мария. У меня такой вопрос. Мне 24 года. Скажите, пожалуйста, что, точнее, какие лучше процедуры делать в юном возрасте, чтобы не навредить, но при этом как-то поддержать кожу, ну, летом? Так, А вас уже что-то беспокоит, Мария, в вашем юном возрасте? Нет, не то, что беспокоит, просто как лучше ухаживать за кожей в 24 года, потому что... Вот мне кажется, что вопрос Марии очень-очень актуальный, потому что мне кажется, что возраст тех, кто начинает активно ухаживать за своей кожей, он становится все более и более юным. 24 года это уже даже и не юный, я бы сказала. Есть из 20, с 18 лет те, кто уже начинают и филлеры использовать, и гиалуроновую кислоту, и пилинги. Вот как вы к этому относитесь? Это действительно нужно делать? Ну, вы знаете как, я могу сказать, что все хорошо в свое время. Для юной барышни в 24 года достаточно, как правило, базового ухода за лицом. Что это включает в себя? По сути, это по типу кожи подобранные косметические средства. Деликатное очищение кожи, это может быть крем по типу кожи. Легкий, да? Легкий, да. крем. Бывает в этом возрасте еще какие-то моменты волнуют женщин и мужчин, потому что бывают следы еще от акне. Ну, соответственно, здесь требуется конкретное лечение. В остальном, опять же, это здоровый образ жизни, режим сна, отдыха и правильное питание. И правильное питание, да. Потому что все-таки возрастные изменения именно в этом возрасте, они еще мало выражены, и, в общем, ресурсы кожи позволяют справляться сами. А вы знаете, вот бытует такое мнение, что пока не появились морщины, их нужно побыстрее заполнить, чтобы, или, например, блокировать тем же самым ботулотоксином, если я правильно выражаюсь. Вот это правильная позиция или на самом деле это такое вот предварение проблем, которые еще не появились, а они, наверное, появятся тогда и быстрее? Ну, могу сказать, здесь очень индивидуальные моменты всегда присутствуют. Что касается ботулотоксина, то его инъекции в достаточно молодом возрасте оправданы тогда, когда имеется выраженная, например, генетическая склонность к морщинам в области переносицы. Это очень частая ситуация. Это ситуация и у мужчин, и у женщин. Бывает, проявляется в 25-30 лет. В такой ситуации, да, это оправдано действительно, потому что морщины с возрастом будут более глубокие в этой тогда зоне. Их уже будет и не исправить, да? Тогда их будет и не исправить. Поэтому здесь очень индивидуально нужно смотреть, конечно, на ситуацию конкретную на лице. Да. Но, конечно же, в 24 года мы Марии не будем рекомендовать еще 4D-омоложение, потому что она так явно молода, свежа и прекрасна. Да. 635-85-72 – это наш телефон, и польза@topspb.tv – это адрес нашей электронной почты. Нам приходят письма. Татьяна нам пишет. Доброе утро. Подскажите, пожалуйста, можно ли лазером убрать пигментацию с лица? Сосуды на лице расположены близко. Есть ли другие методы? И если выбирать солнцезащитный крем, отдавать предпочтение аптечной марке или можно покупать в косметическом магазине? Это сразу несколько, и мне кажется, важных вопросов. Да. Что касается пигментации, это ситуация, которая беспокоит очень часто наших пациентов. Здесь очень важно ограничение, конечно, в самой инсоляции, то есть в активном солнце, в принципе.
Использование солнцезащитного крема не меньше, чем SPF 30, а лучше 50. Естественно, это просто вот ситуация, которая требует коррекции и у косметолога. Для этого существуют разные методики на лазере, конечно, это тоже есть процедуры, которые именно убирают сам пигмент с поверхности. Разные варианты есть в зависимости от глубины залегания пигмента. И плюс еще, как правило, мы добавляем в такой ситуации к терапии, это могут быть инъекции мезотерапевтических препаратов, которые направлены на осветление, или это может быть добавление в уход за кожей специальных средств, которые блокируют образование пигмента. Вот такая комплексная терапия, она дает хороший результат. Вот пигментация натолкнула меня на мысль поговорить о таком интересном и для меня странном, непонятном заболевании, как витилиго. Мы можем это сделать? Ну, наверное, уже после рекламы, потому что здесь должен быть развернутый ответ. Ну что ж, уходим на рекламу, а потом вернемся к нам в студию. Полезная консультация вновь в эфире. Напомню, что на нашем календаре косметологический понедельник. Сегодня нас консультирует дерматокосметолог, лазеротерапевт Варвара Сергеевна Костерева. До ухода на рекламу мы отвечали на вопрос нашей телезрительницы Татьяны. Но и мы не до на все конца не ответили. Да. Татьяна спрашивает, лучше ли покупать солнцезащитные средства в аптеке или можно просто в магазинах масс-маркета? Да. Ну, здесь однозначно я вот отдала бы предпочтение аптечным сериям, потому что все-таки это проверенное качество, определенная сертификация, использование термальной воды, например, это немаловажно является фактором. Поэтому предпочтение лучше отдавать аптечным сериям. Бренды, ну, не всегда, согласитесь, хочется платить за бренд, да, в том же масс-маркете, и цены могут отличаться, быть не меньше, чем аптечные, а даже и больше. Так, поэтому... значит, выбираем в аптеке. Да. И мы еще хотели поговорить о таком заболевании, как витилиго. Во-первых, как защищать себя от солнца при таком заболевании, и возможно ли проходить ту процедуру, о которой мы сегодня говорим, 4D лазерное омоложение. Напомните мне, пожалуйста, что это за витилиго. Вот я думаю, что Варвара Сергеевна делает это лучше. Да, витилиго – это именно системное заболевание, которое характеризуется очагами депигментации на поверхности кожи. То есть это более светлые участки, которые могут неравномерно располагаться, могут располагаться на лице, на руках, на теле, практически разная локализация может быть. Что в данной ситуации? Конечно, таким пациентам очень важно беречься от солнца, поэтому все, что может защитить их, это и крема с солнцезащитным фактором не меньше 50, это и свободная одежда, которая закрывает доступные, да, для солнца участки тела. То есть прятаться от солнца Да, нужно. это как раз та ситуация, когда нужно прятаться от солнца, потому что эти очаги депигментации, они не загорают, они становятся красными, по сути, как обожженными. Да. Они становятся как обожженные, да. Поэтому, что касается процедуры на лазере, то здесь тоже очень важно выбирать что-то более легкое и щадящее. Очень активные, агрессивные процедуры при витилиго противопоказаны, так как могут спровоцировать образование опять очагов депигментация, но уже на лице или декольте, конечно, это будет. Пусть вам не покажется мой вопрос наивным, но вот процедура 4D омоложения, она может проводиться местно, скажем, вокруг глаз только или на лбу. Я имею в виду, что если у человека борода, например, но он хочет что-то сделать, ну, ему нужно только половину своего лица как-то подвергнуть этой процедуре. Ну, могу сказать, что, конечно, 4D – это программа комплексная по всему лицу. У нас есть варианты более ограниченного воздействия тогда, когда, например, нам не нужно затрагивать область лба. Это вариант скульптомоложения. По сути, здесь тоже идет проработка со стороны слизистой рта и работа со средней и нижней третью лица. Есть вариант еще работы с глазами. Вот здесь технология 4D тоже используется. Но называется такая программа Smooth Eye. Это программа именно по глазам, которая требует использования специальных защитных щитков на глаза. И вот тогда мы можем работать спокойно на подвижных веках и на верхних, и на нижних.
А вообще, какие особенности, раз мы заговорили о мужчинах, особенности вот, прохождения этой процедуры у мужчин? Ну, у мужчин есть такой нюанс, конечно, как растительность на лице, да, поэтому мы рекомендуем пациентам, во-первых, приходить все-таки побритыми, да, побриться перед процедурой. И здесь есть некоторые моменты чисто технические. Мы контролируем параметры на лазере, чтобы не было воздействия именно на волосяной фолликул, чтобы не вызывать... Не произошло лазерной эпиляции. Да, лазерная эпиляция, да, примерно так. А как скоро можно бриться после такой процедуры? Да, здесь, в общем-то, вы можете в обычном режиме на следующий день уже можно? Ну, на следующий, может быть, и нежелательно, да, потому что все-таки бритва наносит некоторую травматизацию кожи. Да, поэтому, наверное, пару дней все-таки стоит воздержаться от бритья, если это позволяет ваш рабочий график. А вообще у мужчин, получается, воздействие, оно меньше, чем у женщин? Я имею в виду вот интенсивность самой процедуры. Потому что, насколько я знаю, коллагена-то у мужчин больше. Да, здесь на самом деле мы не так сильно ограничиваемся, потому что мы по полной программе работаем и со стороны слизистой рта, здесь нет никаких ограничений. Просто на одном из этапов мы уменьшаем параметры, вот и все. Но это не влияет так глобально на всю процедуру в целом. Да. В целом она такая же. Да, она ну такая что ж, 635-85-72, это телефон нашего прямого эфира. Телезрители дозваниваются, задают свои вопросы о косметологических процедурах, в частности, о лазерном 4D омоложении. Здравствуйте. Алло, здравствуйте, слушаем вас внимательно. Алло. Скажите, пожалуйста, у меня заболевание кожи Демотекс. Как лечить? Спасибо за вопрос. Мы не знаем, что за заболевание. Да, Демотекс – это заболевание, которое связано с присутствием так называемого кожного клеща на поверхности кожи, но в большем объеме, чем обычно, потому что в норме, он обычно, простите, присутствует? Да, у нас есть своя микрофлора, вот что выясняется. Да, есть своя микрофлора у любого человека, но в некотором количестве. Конечно, когда увеличивается количество этого кожного клеща, что беспокоит пациентов в данной ситуации? Кожи, да? Шелушение, да, плюс такая вот розоватость на поверхности щек. Это могут быть даже такие розовые угри, плотненькие образования розового цвета. Для пациентов это дискомфорт, потому что действительно это внешний вид, это эстетика, поэтому лечение здесь необходимо. Но если это выраженный и подтвержденный диагноз демодекоз, тогда, конечно, это в первую очередь дерматологическое лечение. Потом уже а как вот подтверждают такое заболевание? Это берут какие-то соскопы с кожи? Это берут анализ именно на Демодекс, да. А лечение, оно комплексное, это, наверное, какой-то антибактериальная терапия? Здесь используются специальные препараты, которые подавляют активность кожного клеща. Это, во-первых. Во-вторых, здесь препараты, которые нормализуют и микроциркуляцию в коже. Здесь действительно комплексная терапия, потому что это кожное заболевание, которое требует лечения. Спасибо вам большое за ответ. Ну что ж, мы возвращаемся к нашей теме. У меня есть еще один, как мне кажется, важный вопрос. Понятно, что это высокотехнологичная процедура, и она должна выполняться на высокотехнологичном оборудовании. Все ли аппараты, которые позволяют эту процедуру делать, одинаково полезны, скажем так, и одинаково, ну, скажем, качественные? Нужно что-то, может быть, требовать, какой-то сертификат. Покажите нам. Да, здесь могу сказать, что это запатентованная технология только одной компании, поэтому все остальное это будет, наверное, подделкой. Да? А здесь очень важно, когда вы обращаетесь в клинику, и что вообще важно, в принципе, при уходе за лицом, при выборе тактики специалиста, на мой взгляд, да, это действительно обращаться в клинику с хорошим оборудованием, в котором вы уверены, да, у которого есть все сертификаты, точно так же, как и есть все сертификаты на использование, например, инъекционных препаратов, потому что вот в нашей клинике, например, мы используем только препараты с сертификатами, никаких подделок быть даже не может. Точно так же, как и врачи все работают с высшим медицинским образованием, специализированным. Поэтому и здесь выбор, конечно, пациента должен быть направлен на то, чтобы это же его здоровье, это и не только внешний вид, это еще и здоровье. Поэтому важно уточнять, действительно ли это оригинальная запатентованная технология. Спасибо. Имеет ли значение то, насколько долго та или иная клиника работает вообще, существует?
Да, на рынке наверное, представлено да, медицинских конечно, услуг? и это тоже очень важно. Но я могу сказать, что здесь вот эти все нюансы, они должны в комплексе, наверное, оцениваться пациентом при выборе клиники и врача, потому что действительно клиник однодневок тоже немало, да, вы знаете примеры, и я знаю примеры, и пациенты рассказывают очень грустные истории, поэтому доверяйте профессионалам свое здоровье и свою внешность. Звоните 635-85-72 и можете получить прямую полезную консультацию от настоящего профессионала. И у нас есть такой звонок. Здравствуйте. Алло, здравствуйте, слушаем вас. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы в эфире, прошу вас. Здравствуйте, Варвара Сергеевна. Здравствуйте. Меня зовут Валентина. Я 3 числа делала тоже 4D, но у меня, знаете, я эффекта не вижу, потому что у меня свисает, и мне сказали через месяц подойти, я даже не знаю, что у меня, если пойду, мне повторно платить, или это в течение месяца пройдет и все это. Вы делали 3 числа, 3 июня? Июня, да. Угу. То есть чуть больше 2 недель назад. Да, 2 Может ли недели быть такое, это что еще еще эффект не недостаточный проявился, да? срок. Да, на мой взгляд, тогда я бы вам рекомендовала подождать еще пару недель точно, потому что здесь очень важно, чтобы эффект проявился в полном объеме. Вполне возможно, что еще не до конца просто он реализовался. Но То в есть любом та самая случае... пролонгация Да, эффекта, о Та которой мы самая говорим. пролонгация, конечно, потому что не все сразу происходит в один момент. Ну, да. практически, вот я знаю, большинство косметических процедур, они проявляются со временем. Да, да. Но мы хотим, чтобы поскорее. Конечно, всё ну, и сразу. так Да. невозможно. К сожалению, так невозможно. У нас есть еще телефонный звонок 635-85-72. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Алло, здравствуйте. Да, здравствуйте еще раз. Здравствуйте. Извините, пожалуйста, дело в том, что я только что вот подключилась буквально недавно к вашему разговору. Я так поняла, что речь идет о лазерных технологиях. Да. И тогда у меня такой вопрос. Вот лечится ли в вашей клинике с помощью лазеров грибок ногтей? Спасибо за вопрос. Спасибо. Да, конечно. Это еще одна такая уникальная методика, которая используется именно при помощи лазера. Да, идет работа с лечением грибка, грибковой инфекции. У нас много очень пациентов приходят с разной выраженностью этой проблемы. Могу сказать, что очень хорошо, и наши дерматологи показывают потрясающие результаты именно на лечение вот этой грибковой инфекции. А это одна процедура или Нет, достигается это не эффект одна серии процедура. процедур? Объясню, Сколько почему. пальцев? 10? Есть Нет? еще нюансы. Это обусловлено чисто дерматологическими особенностями, потому что ногтевые пластинки отрастают не быстро. На руках это 3-4 месяца, на ногах это полгода и чуть больше, может быть. Поэтому здесь по мере отрастания ногтевой пластинки, конечно, требуется повторная обработка с тем, чтобы, собственно говоря, уничтожить Ну, зато это споры эффективно. грибка. Да, поэтому это курс, но тем не менее хороший, эффективный. И он как раз хорошо работает тогда, когда людям противопоказана системная терапия по разным состояниям, по здоровью, чтобы не принимать препараты всякие, да, конечно. В этой ситуации лазерные методики будут... Спасает. Спасает. Спасибо Да. большое за ваш ответ. А мы продолжаем принимать ваши звонки 635-85-72. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Доброе утро. Доброе Слушаем утро. вас. Я бы хотела задать такой вопрос. Возможны ли лазерные процедуры для удаления волос в области лица? Каким это может привести последствиям и какие могут быть противопоказания с учетом возраста пациента? А возраст? Если За не сек- 70. За 70. Ну, на самом деле, вот здесь как раз возраст не критерий выбора, да. В данной ситуации просто нужно смотреть, насколько выраженный волосяной покров, но удаление, лазерная эпиляция в данной ситуации вполне допустимо. На лице мы работаем с такими пациентами. И А не только. противопоказания вот интересовали нашу А телезрительницу? противопоказания такие же, как и к любым лазерным процедурам. Это как раз, как вы сказали, склонность к келоидным рубцам, это воспалительные какие-то процессы на коже,
системные заболевания, какие-то вот, которые связаны с нарушением выработки коллагена, потому что здесь все равно будет прогрев некоторый, да, и воздействие на волосяной фолликул лазерного луча. Поэтому здесь просто нужно учитывать, что есть нюансы, да, свои, но тем не менее бороться с растительностью на лице Надо. надо и можно. Ну что ж, есть еще у нас телефонный звонок, насколько я знаю. Есть. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, слушаем вас. Мне 30 лет, и кожа вокруг глаз стала тонкой. И я подумала, что, может быть, мне стоит уже делать ботокс, уколы ботокса в лоб и область вокруг глаз. И хотела я узнать, какие сертификаты спрашивать в клинике, и вообще не рано ли еще? А вот разве ботокс под глаза колет? Здесь есть нюансы, конечно. Простите, как услышала? Не представилась Не наша представилась. телезрительница. Мария. Да. Мария, конечно, доктор пригласит вас на консультацию, потому что заочно вот так вот разговаривать про состояние кожи вокруг глаз практически невозможно. В этой ситуации что могу сказать? Ботокс около глаз, если есть так называемые гусиные лапки, конечно, колят, безусловно, но это не влияет на качество кожи. Ботулотоксин при инъекции, он работает на блокировку мимических мышц. Поэтому, если говорить про качество кожи, здесь скорее вам нужно будет увлажнение, какие-то процедуры, которые направлены на уход за кожей вокруг глаз, даже, может быть, банально крем под глаза или какая-то активная сыворотка, не обязательно сразу колоть. Вот. Другое дело, что если эта ситуация какая-то выраженная, тогда, может быть, и ботулотоксин. На консультацию нужно прийти. Еще был вопрос по поводу того, конечно. какие сертификаты требовать в клинике. Да. Здесь касательно той процедуры, на которую вы записаны. Да? Если вы записаны, например, на инъекции филлеров или ботулотоксина, вы можете попросить сертификаты именно Конкретно на на эту эти продукцию. препараты. Конечно, безусловно, это будет правильное решение. Я бы лично сама точно так же сделала. То есть это не будет выглядеть как некий конфликт изначальный. Нет. Это нормальная практика. Нормальная Спросить практика. Сертификаты на эти препараты. Не нужно этого Конечно. стесняться. Не нужно этого стесняться, это же ваше здоровье. Спасибо огромное. У нас Еще есть звонок. звонки есть. Да, здравствуйте. Алло, здравствуйте, слушаем вас. Ваш вопрос. Алло. Не стесняйтесь. Давайте другой. Ага, там малыш. По-моему, этому человеку еще рано обращаться к косметологу. Ваш вопрос. Скажите, у вас очень интересная сегодня тема передачи. Спасибо. Меня зовут Кристина. Очень приятно. Я бы хотела спросить у Варвары Сергеевны, какие процедуры она выбирает для себя и почему? Отличный вопрос. Это не слишком интимный вопрос, Варвара Сергеевна? Да, нет, не слишком интимный вопрос. Здесь как раз могу сказать, что базовый уход для меня за кожей – это основа. Безусловно, я прибегаю к другим методикам, и тот же самый лазер люблю. И поверьте, если вы придете ко мне на процедуру, вы полюбите его точно так Мы же, придем, как я. причем с Мишей. Пожалуйста, буду рада. Спасибо, что Да. ты Спасибо меня берешь с собой. Алло, здравствуйте. Я просто посмотрю, как ты этим занимаешься. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Алло. Алло, здравствуйте, слушаем вас. Это у нас юный пациент, Да, по-моему, да? наверное, повтор. Да. Я звоню с Ленинградской области, мне 63 года, и у меня такая проблема всю жизнь. Вот под глазами, вот потовые жиры, они у меня вот 20 градусов уже открываются. Я буквально с меня течет вот ручьем соленая вот вода, вот только вот с этих мест. Лицо всегда мокрое. Слезы у вас, да? И я не слезы, а под из-под глаз? глазами вот потовые железы. И лицо всегда мокрое. И вот я даже мою, с меня льет ручьем вот с этих. Как можно эти поры закрыть или что делать? Я всю жизнь страдаю от этого. Жару не переношу. Это ужас, что просто... Вот как от этого избавиться? Можно ли? С вашими какие-то у вас процедуры, может, закрывают эти поры? Я не знаю. Что можно сделать? Чувствую, что это нечастая проблема, да? Ну, не очень понятно. Да, это именно под глазами у вас ощущение, что... Не совсем под глазами. Вот щечки начинаются, вот, не нижнее веко, а вот щечки начинаются. Сверху начинаются или снизу, где они начинаются? Ну, под глазами, вот щеки начинаются сразу. Скулы. И вот, Скулы, наверное. В начале скул, да, вот тут щечки, скулы.
И это не слезы, нет, потовые железы. А у Может вас быть, влажно именно в этом месте, да, только в этом? Ну, не только, но вот лицо все и лоб, но здесь это особенно просто ручьем текут, вот, вы понимаете? Ну, в общем, проблема После- усиленного потоотделения, правильно? Да, именно после 20 да. градусов, вот я уже не могу просто... Вот как-то эта проблема может быть решена? Могу сказать, здесь очень важный нюанс, что, наверное, потребуется пациентке еще какое-то дообследование, потому что когда выраженное потоотделение присутствует, а у нее, видимо, это не только лицо, я так думаю, что есть еще какие-то зоны, которые требуют вот такой коррекции, это, скорее всего, признаки системного процесса. Поэтому в рекомендациях, конечно, будет дообследование. Это могут быть нарушения со стороны щитовидки, могут быть нарушения в виде с сахаром крови связаны. Поэтому в данной ситуации порекомендую сначала до обследования. Насколько я знаю, что есть даже какая-то операция, которая блокирует, куда-то вот внутри организма надавливают. Я сейчас дилетантски рассуждаю, но тем не менее слышала, что есть такая процедура, которая блокирует действительно выработку, излишнюю выработку пота на ладонях и так далее. С коррекцией, понимаете, есть локальный гипергидроз. Гипергидроз – это как раз состояние, связанное с повышенной потливостью. Есть он локальный, есть он системный. Когда системный, нужно искать какие-то проявления и нарушения в работе внутренних органов, в первую очередь гормональный фон обследовать. Если эта ситуация локальная, здесь все гораздо проще, потому что тот же повышенная потливость в области подмышек, она легко корректируется, например, инъекциями ботокса. Вот, Здесь опять же мы вернулись на косметические процедуры. Вот здесь косметология очень хорошо помогает. Да. Варвара Сергеевна, Большое спасибо спасибо за эту беседу. Как мы поняли, она была интересна и нашим зрителям. А я напомню, что сегодня в полезной консультации была дермокосметолог, лазеротерапевт Варвара Сергеевна Костерева. Мы же передаем слово нашим коллегам из информационной редакции телеканала «Илья Гулько». Новости.